Итак, здравствуйте, с вами Ирина Второй. Давайте посмотрим такой расклад, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Убираем негативные мысли, поехали. Что стучит? Вы победитель, вы лидер. Что стучит? Дьявол стучит. Здесь дьявол будет с вами играться. Угу. Примирение. Исполнение желаний. Королева чаш, у вас исполняются какие-то желания. Вы сделаете выбор в ближайшем будущем. Да, вы принимаете какое-то решение в ближайшем будущем. Уйти от какой-то созависимости. Что еще стучит? Король чаш, который хочет добиться поставленной цели, постоянно думает о вас. Будет подбирать к вам ключики. Вы для него его солнышко. Здесь взаимодействие, общение. Мужчина сам по себе лидер. Он постоянно думает о вас. Вы его королева чаш. Будет искать возможность, чтобы с вами помириться. Вы постоянно отдаляетесь от него. Но мужчина здесь видит вас немножко ребенком в этих отношениях, да? Также у вас идет исполнение желаний. Видит вас своим солнышком. Готов оберегать здесь вас. Да. Угу. Так. Видит вас королевой также, королевой Пентаклей. Ресурсной женщины. Угу. Но здесь есть борьба характера. Возможно, оба лидеры, да, и не каждый готов уступать. Вот это идет. Это к вам стучит. Что гремит? Что гремит? Судьбоносные перемены. В ближайшем будущем у вас на пороге гремит праздник жизни. Что гремит? Что гремит? Уходит какая-то тяжесть. Планы, которые не принесли бы ничего хорошего, а только тяжесть, вот это от вас отходит. Вот так. Хватит переживать. Это гремит. Что еще гремит? Давайте посмотрим. Что еще гремит? Король жезлов. Идет с какой-то агрессией здесь. Что гремит? Здесь доверительный разговор с ним. Возможно, не было общения. Мужчина очень сильно зол. У вас на пороге доверительный разговор с ним. Или будете что-то обсуждать. Что еще гремит? Угу. Понятно. Здесь произойдет конфликтная ситуация. Этот мужчина, король жезлов, идет с хитростью, с обманом, с каким-то предложением, да, чтобы, знаете, здесь договориться с вами, сложить мечи. Но я хочу сказать, здесь все равно вы не договоритесь с ним. Вот так. Что на пороге стоит? Что у вас на пороге стоит? Избавитесь от каких-то сомнений в ближайшем будущем. Принимайте какое-то решение. Что на пороге стоит? Здесь идет помощь. Также здесь принимаете какое-то решение. Делаете выбор. Избавляйтесь от каких-то сомнений. И все здесь решайте как по справедливости. Что у вас на пороге стоит? Да, вы король мечей. Войдете в позицию короля мечей. И делаете выводы. И в вашу жизнь на пороге здесь идет обнуление. Здесь обнуляется ваша стабильность. Здесь идет финансовый поток. К вам идут деньги. Достаток. Что еще на пороге стоит? Здесь стабильность идет. Здесь чувство. У вас на пороге король кубков. Мужчина, который выходит из позиции жертвы. Хочет с вами стабильных отношений. Вы его императрица. Вот так. Также вы здесь. Будет общение. Также в ближайшем будущем у вас на пороге идет стабильность. Если были финансы, пели романсы, да, здесь вы уже к этому как-то привыкли, а здесь идет обновление. К вам идет хороший заработок. Вот так. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит.
Вы входите в свою силу, вы входите в свою энергию. Вот так. Проходите какой-то... Вы проходили какой-то... Сейчас. Какой-то период жизни, где что-то не получалось. Что-то у вас, знаете, как бы... Что-то... Как будто вот на вас что-то наводили, да? И здесь вы это проходите. Может быть, кто-то из вас сделал чистку. Вот такой был расклад, что стучит, что гремит, что на пороге стоит.